Корабли возвращаются. Еще одно морское судно могут вернуть в собственность республики. Речь идет о корабле «Кама». Об этом сообщил министр по земельным и имущественным отношениям Заур Эминов. Дело сейчас рассматривается в суде. Напомним, ранее другой сухогруз Али Алиев уже был возвращен в собственность региона. Тогда арбитражный суд Дагестана признал недействительным аукцион по продаже республиканского имущества, который прошел в июне 2007 года. Всего в свое время в результате аукциона в руки частных лиц ушли 3 судна. Сухогруз Али Алиев на данный момент находится в Махачкалинском морском порту.